Если хотите невысокий, но очень вместительный холодильник, купите Sharp. Ширина его 75 сантиметров. Высота всего 160 сантиметров. Это полный ноуфрост времен сборки, когда холодильники делали для людей. Все, ящички, все очень мега удобно. Разделители, все целое. Ну и, конечно же, полный ноуфрост. Механический ледогенератор. Цена всего 12 800 рублей. Гарантия полгода.